Друзья, всем привет! Сегодня вам хочу показать новый секатор Gardena. Этот секатор, он с храповым механизмом, металлическая основа у него. Купил я его недавно, прорезинированная ручка, довольно-таки эргономичный, удобный. Это мой самый обычный секатор от Gardena, тоже довольно-таки эргономичный, с пружиной. В общем-то, очень удобно, очень острый. Хочу вам рассказать, в чем преимущество данного секатора. Не нужно прилагать огромных усилий для того, чтобы отрезать какую-либо ветку, сучок и так далее. Ну вот на примере данной ветки хочу вам показать, что обычный секатор я режу с определенным усилием, нажимаю на рукоять, и хочу для сравнения показать, как режу